Танечка не хочет показываться, красавица. Так, обратно мне кое-что принесла, потом я вам расскажу, друзья. Так, мы тут подсчитываем, сколько я должна Тане денежек дать. Таня не была тут в нашей этой аптеке, да? Не было через дорогу там. Ага, в другую ты ходила. Ага. Потому что там напротив, где мы, вот напротив нас, там 220. Ага. То я не пошла, я в другую пошла. Тут там дешевле. Вот, видишь? Еще надо будет одну мне штуку купить, потому что мне надо 3 пропить. Ну скажешь, я тебе Ага. куплю. Спасибо, Таня, Всё, огромное. Галюся, давай. Всё, хорошего Всё, дня тебе. давай. Спасибо. А в понедельник печень тогда купим. А, печень. Куриную. Добрый, Если, добрый. если тебе надо Да будет... мне пока не горит. В общем, если тебе надо будет, ты мне позвонишь. Да. Все, Спасибо. счастливо. Все, хорошего дня. Пока-пока. Спасибо, тебе тоже. Давай, пока. Вот, друзья, с самого утра идем на кухню. Пришла Таня, моя соседушка, и говорит, что там тебе надо, говори. Вот. Ну, я еще заказала энтеросгель, потому что мне надо еще его пить, еще. Она только вот принесла позавчера, по-моему. Вот, ну, я пью его 3 столовые ложки в день. Так, и попросила, говорю, может, паровые котлетки сделаю себе. Куриный фарш она мне купила килограмм. Еще просила печень. Думаю, знаете, в одном магазине человек пойдет, пусть купит, положу в холод. У нас сегодня -7. Вот. Она говорит, в понедельник. Я говорю, да пока мне не горит, мне есть что кушать. Вот. Просто думаю, знаете, будет в том месте, и чтобы заодно взяла. Так. У нас сегодня, друзья, мороз. Вот именно сейчас, на данное время, -7. Помните, вот копченка у меня есть, семга. Ну, это не знаю, на день рождения буду держать. Ничего ему не будет в холоде. Еще вот вишня размороженная. Ой, вернее, кизил, малина. Так, что я вчера сделала? Стушила себе капусту с грибами. Разморозила капусту, там помидоры, брокколи есть, цветная капуста. Разморозила. И стушила в мультиварке. Добавила кокосовое масло. Вот наша зимушка коротенько. Вам покажу, потому что холодно. Вот. Говорит Таня, что скользко под ногами. Так что еще повторяюсь. Мир не без добрых людей. Я сейчас разделю этот фарш. Вот, пока пусть лежит здесь. Я вам скажу, здесь холодно. Я вам когда-то показывала, что холодец. Вот он, слушайте, в таком состоянии. Еще очередь до него не дошла. Вот. Есть у меня еще сулугуни. Сыр сестра приносила тоже твердый. Этот лилипут тоже все есть. Там были комментарии у меня, разве можно на кето есть фрукты? Можно, но 30 грамм. Я себе делю. Вот, я себе делю. Вот вчера, даже есть где-то, сейчас покажу вам. Вот, отрезное яблочко, видите? Вот, и то я не каждый день. А людей просила, они же мне купили. Может, надо вынести на холод. Но тоже боюсь, чтобы, знаете, не промерзла. Так, есть настроение сегодня уже разбирать свою цю ялиночку, вогни. Вот, в зале тоже заняться. Это все поразбирать. Вот все чеки, все я оплатила. Вот, только за услуги, говорю. Хлебушек хоть возьми, Таня. Таня взяла. Еще надо одной Тане дать. Вот так вот по-домашнему, друзья, в кофте, потому что у меня прохладно, хотя включен калорифер. Конвектор. Всегда путаю. Любимчик. Так, надо тебе яблочко поменять, так как окисляется. Что заглядываешь? Покормила тебя, напоила. А? Чарка. Моя радость. Так, и здесь, наверное,
поубираю это все. Ну, есть такое, друзья, вдохновение. Когда есть вдохновение, конечно же, нужно чем-то заниматься. Вот. Как-то мне писала Марина с Москвы, что Галя, ты здесь поклала, значит, эти разные игрушки, мишуру эту, и не поступает воздух. Вроде бы ничего, я не знаю. Есть вот тут вот один листочек, что пожелтел. Ну, в общем, уберу. Уберу уже все. Праздники, в принципе, еще 18-19. Вот. Ну, уберу. Все делаю, друзья, под настроение. Вчера плакала, сегодня взяла себя в руки. Вот, ну, вы смотрели предыдущее видео, чего меня так это все растрогало. Ну, потому что, знаете, я как-то неравнодушна. Неравнодушна к людям, а тем более к тем, у кого такое большое горе. Чака. Будем на позитиве, да, друзья? Давайте жить на позитиве. Ну, как можно больше. Да. Вот мой позитивчик. Вот подходишь к нему, и уже душа радуется. Ну, еще скажу, немаловажно, вот пришел человек в дом, пусть Таня там стояла на пороге. Мы на Комсомольском расстоянии. Вот, Таня в маске тоже остерегается. Вот. Но все равно приятно, что кто-то помнит о тебе, кто-то заходит. Куда? На, монстр, на, свежее яблочко. О, смотрите, что делает. Кусает и отбрасывает. О, что, распробовал? Давай, витаминчики. Чакочка. Давай, ешь. Вот, умничка. У него манера куснуть, отбросить, а потом уже распробовать и потягушеньки. Смачного тобі. Чистит клювик. Немножечко позитива для моих друзей. Вот так мы кушаем. Уже 8 лет Чаку. 8 лет. Давно заметила, что у меня скрипят двери. Взяла масленку. Вот, и не знаю, друзья, как вот это смазывать, вот эти завесы. Там же ж нету ничего. Вот так поверх, что ли. Вот сюда поливать. А ну-ка. Ой-ой-ой, полилось. Так, не знаю. Ну-ка я выйду сюда. Коридорчик. О, все равно, ребят. Ну, куда тут смазывать их, а, друзья? Подскажите, куда? Куда тут смазывать, если тут все закрыто? Так, а вот тут внизу вроде бы открыто. Вот сюда залью. Так, так, ну что? Ну-ка. О, все равно, слышно? О, репит. Друзья, напишите мне, пожалуйста, что сделаешь. Нету мужчины и не знаю. Вот там, кстати, вот эти двери мои,
туалетные. О, слышно? Ой, мать моя родная. Так, вот тут вот внизу. Ну-ка я. Сейчас. Подсветка даже включилась. Так. Ой, выливается. Ну, а тут же закрыто все. Куда здесь? Ну-ка. Так вот. Ой, вам не видно? Снимаю, называется. Вот так вот. Поверх. Ой. Так, так. Казав мій чоловік, що ти стонеш? Так, ну-ка. Слушайте. О, нормально. Нормально все смазала. Супер.